Три. Здравствуйте, меня зовут Куропаткин Тимофей. Я из Тарусы, и я создал 3D-книгу, которая из русской народной сказки «Колобок». Создал я ее в 3D-макете из «Зоубуст». Жили-были дед да баба. Им было скучно жить одним. И у деда появилась идея. Эй, бабка, а испеки-ка ты мне три колобка. Из чего печь-то? Ничего нет. А ты дров наколи, печь растопи, да тесто замеси. Вот так вот я и появился. Я колобок, колобок, по амбару ведён, по соседкам скребён, на сметане мешён. Я от бабки ушёл, я от детки ушёл. Колобок катился, по тропинке катился и встретил зайца. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, зайчик, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбарам идем, по соседкам скребем, сметане мешок. Я от бабки ушел, я от детки ушел, а от тебя, зайчик, и подам на еду. Катился колобок, катился и встретил волка. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, волк, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбарам идем, по соседкам скребем, на сметане мешок. Я от бабки ушел, я от детки ушел, я от зайки ушел, а от тебя, волк, и подам на еду. Катился колобок, катился, катился колобок по тропинке и встретил медведя. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, медведь, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбары метен, по соседке скрывен, цвета не мешен. Я от бабки ушел, я от детки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел. А от тебя, медведь, и подавно уйду. Колобок катился, катился и встретил лесу. Колобок, колобок. Колобок, колобок, я тебя съем. Нежная лиса, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбарам, по соседкам скребен, на сметане мешен. Я от бабки ушел, я от детки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел. А от тебя, лиса, и подам на еду. Ах, какая красивая песня, вот только старая, там плохо слышу. Сядь ко мне на носок, да пропой еще разок. Колобок прыг на носок и снова начал петь. Но тут лиса ам и съела колобка. Конец.